Ну. Не угадал. Дальше. Угадал. Да блин, какие чувства пытались. А вот смотри потом по камере. Так сильно нельзя здесь. Это ты. Не угадал. Угадал. Лиз. Завтра же без обучения. Ну да, я последний. Ладно, это ты. Угадал. Пошел делать. Давай. Ну ты был почти. Я не хочу. Так, это ты так. Так, слушай, это было. Да. О! Это было хорошо. Мне сейчас рука отсохнет. Все, давай, поворачивайся. Я специально зашагнул. Да! Да, ты угадал, черт. И чё? Что ты сказал паузу?